Приехал домой. Ветерка практически нет, но 5 спортсменов накинул. Камера не берет. Ага. Вот не 3 и вот не 2, чуть наперед. Мужики, сижу, точнее лежу. Огурышек приподнял, ветерок. Вот не 2, 4. Там вон 4. 2 повыше. И 3 вообще скрылись нахрен. Нормально. Ребят, ну чуть-чуть пошевелил. Вот. 2 вонни и 3, ребят, я еле-еле их наблюдаю вообще в пятне. Дикариная, кормачка и белая. Чистая. А эти вот не стоят. Такие вот дела. Солнышко не вижу ни хрена. Я не знаю, видно, не видно. А, видно. Ух, один, вон он. Прям надо мной, еле-еле виден в пятне. Там их 3 должно быть. Одного вижу. Это вот не стоят. А там еще он в пятне вообще еле-еле-еле 3 штучки. Дикарины, белый и кормачок. Голубочки. Все 3. Сам не вижу нифига, видно их, не видно. Ну, высота хорошая. Тут у нас ветерок изумительный подул. Так, мужики, ну это один вот он и летал, садится. Вот не начали появляться. Точнее, появились 8 штук. Одна села. Значит, получается, 4 еще не вижу. 7. Белый где-то в стороне был. 8 и 4 не видно. Ох, молодцы. Высота нормальная. Те, где есть, хрен их знает. Не видно пока что. Так, мужики, поднимал 15-20. Вот сейчас 16-50. Сейчас фокусируется. 3 вотни. 4 выше. 4 выше. И 6 штук
не наблюдаю вообще. 3 вот сели, только что вот при мне. А вот 6 штук даже и в помине нету. Так что, ну ничего, ждем. Улюшки летают, мы ждем. Самое главное, все нормально. Так что, сколько? 15-20 я их поднимал. Ну да, сейчас 16:51. Такие вот дела. Так, ребятки, ну вот на белая стоит. Не фокусируется, да? Вот на белая. Голубочка, знаю, что какая. И... Ох, блин. Сейчас. Где-то не берет. Вон там 2. Так, всем еще раз здорово. Ну, время 18:04. Голубка белая вот на посадке, но никак еще не сядет. Где-то есть в камера, блядь. А вот, вот, вот. Поднимал 15-20 и 2. Вон стоят, еле-еле видны. Но я предполагаю, кто это. 2 голубки. Вот уже к 3 часам. И садиться хрен собираются. Ну вот, мужики. 18:07. 13 минут. Ну хотя еще стоит. 13 минут до 3 долетает, не? Белая. И он не, блядь, не знаю, возьму, не. Да не беру я их. Стоят 2. Не знаю, ребят, возьму сейчас. Не, давай сразу приближу, на все попробую. Вот не, 2. Ага, вот не, стоят. Вот. Ровно 3 часа. Где есть? А, потерял. Ага, вот не. Ровно 3 часа. Блядь, где есть-то? Вот не. Вот улюшки, голубятня, вон ястреб. О. Ага, вот не, цепанул. Ух, ветер какой подул. О, красота.